В работе круглого стола «Абхазия. Северный Кавказ. Прошлое, настоящее и будущее» приняли участие члены Комитета по международным межпарламентским связям и связям с соотечественниками, историки, общественные деятели, эксперты. Обсуждались вопросы взаимоотношений Абхазии с республиками Северного Кавказа. Первыми, кто пришел на помощь абхазскому народу в период Отечественной войны, были наши братья, добровольцы из Северного Кавказа. Именно их поддержка и помощь предопределила общий исход грузино-абхазской войны. Однако, как отмечалось на встрече, спустя десятилетия после ее окончания Абхазия перестала вести соответствующую работу по укреплению связи с Северным Кавказом, чего не скажешь о Грузии, которая выстраивает государственную стратегию взаимоотношений с этими республиками. Серьезное внимание со стороны грузинского государства уделяется, отношениям с Северным Кавказом. Да, может быть, это делается с их стороны для того, чтобы, с одной стороны, помешать развитию наших отношений, с другой стороны, мы знаем взаимоотношения Российской Федерации с сегодняшней Грузией. Однако мы должны думать, в первую очередь о себе, о своем будущем. В мире происходят глобальные политические изменения. Идет раздел сфер влияния. Грузия – государство, с которым наша страна находится в состоянии неурегулированного конфликта. Сегодня ориентирована на Америку и страны Европы. По мнению историка, общественного деятеля Гурама Гумба, эта ситуация может измениться. И поэтому уже сейчас Абхазии важно выстроить внешнеполитическую стратегию. Россия – наше союзное государство. То есть здесь речи не может быть. То есть наша ориентация России. То есть этот вопрос не обсуждается. То есть для нас в ближайшее время, я вообще думаю, что Южный Кавказ, и сама Грузия, и сама Армения, Азербайджан – это будет сфера влияния России. К этому идет, то есть мир меняется. И Америка, они уже, Евросоюз, она уже не столько большие интересы уже не проявляет к Южному Кавказу. И да, американцы тоже не проявляют уже. И в ближайшее время все может измениться. И может повториться 20-е годы, 20 века. Не Советский Союз, скажем, да, но в другой форме. То есть влияние, независимые государства могут остаться, но влияние России, то есть мир будет поделен между крупнейшими государствами на сферы влияния, как это было после Версальского, там, как это было после Потсдама и так далее. Да? Может, я ошибаюсь, может быть, как-то по-другому будет, но все равно Россия с Южного Кавказа, она будет влияние здесь, пока она будет существовать. То есть мы должны учитывать, что сегодня для Грузии солнце встает в Вашингтоне, но завтра моментально это солнце может начать вставать в Москве. Абхазии необходимо укреплять связи с республиками Северного Кавказа. Для этого нужно создать общее культурно-информационное пространство, считает руководитель общественной организации Абсхара Ливан Микаа. Ту политику, которую проводит Грузия, она проводит и в их интересах тоже, чтобы вы понимали. Да? То есть она им предоставляет некие условия, медицину, учебу и так далее, и так далее. Говорить им, что вот вы наши братья, откажитесь, это тоже неправильно. То есть вот противопоставлять вот эти две вещи, я думаю, не нужно. Да? Совершенно не нужно. Мы должны активно во всех направлениях работать. Не ради того, что Грузия на нас нападет и они к нам придут, а ради нашего развития. Мы в них нуждаемся, они в нас нуждаются, мы составляем общий этнокультурный цивилизационный ареал. Нам нужны общественные проекты, да? Образовательные, культурные, информационные, очень важно информационные. Грузия делает все возможное, чтобы наладить взаимоотношения с Северным Кавказом, проводит международные конференции, семинары, открывает культурный центр в Нальчике и даже признает геноцид черкесов. Сложившаяся ситуация говорит о необходимости выстраивания государственной стратегии взаимоотношений с республиками Северного Кавказа и укрепления связи с нашими братьями, отмечали участники встречи. Чтобы была концепция, мы об этом сейчас говорили очень много, чтобы была стратегия на основании того закона, который у нас есть. И, наверное, мы здесь тоже, депутаты, готовы подключиться и помогать и работать в этом направлении. Вы сейчас очень многое важное говорили, и для нас, для меня лично, я тоже, скажем так, наполнился информацией от каждого из вас. Но вот обсуждая сейчас очень часто, мы сегодня Грузию вспоминаем, здесь и историки сидят, и Гурам Джотович, вы прекрасно знаете,
роль Грузии в геноциде черкесов, абхазов и всего нашего значит, братских народов. Какая их роль Грузии? И смотрите, что они сейчас делают. Нам надо об этом говорить, нам надо нашим братьям напоминать, что делали грузины в те года 1800-х, 50-х годов, 64-х годов, там, как они помогали, скажем так, этому геноциду. Обсудив проблемы и перспективы развития взаимоотношений между Абхазией и республиками Северного Кавказа, участники круглого стола отметили, что намерены обратиться к президенту с предложением об воссоздании Института официального представительства Республики Абхазия на Северном Кавказе. Алика Трапш, Степан Мартиросян, Абхазское телевидение.